Вот такой новый образец ребята сегодня установили. Это окно Кёмерлинг и укомплектовано вот таким электрокарнизом. Собственно, сам карниз, вот мотор. И мотор укомплектован также батареей. Вот наш пульт. Мы нажимаем на кнопочку, и наш карниз поехал. Смотрите, тихонько. Он у нас либо закрывает штору, либо открывает ее. Кому интересно, пожалуйста, обращайтесь. Компания Вентана Соль. Мы находимся в Малаге и работаем по всему побережью Коста-дель-Соль.